Здравствуйте, это мой первый выпуск из серии видео под названием «Ремонт без прикрас новостройки с нуля». В каждой серии буду показывать различные этапы работ, которые могут занимать не один день. Фактически это будет ремонт квартиры онлайн. В конце некоторых видео буду выкладывать смету на материал, чтобы вы могли понять, сколько стоит то или иное удовольствие. Как сказал известный автор, бесконечно можно смотреть на три вещи: как горит огонь, как течет вода и как кто-то работает. Приятного просмотра. Все, угол освободил, материал сюда складывать надо. Всякие остатки от ремонта прошлого, плюс инструмент. Грузились 3 часа, поднимали 30 листов ГВЛ, эскобетон 70, еще гипсокартон у нас тут 45 листов. Завтра беседка. Завтра начнется стяжка тут. Стяжка, швы надо будет посмотреть, что с ними. В общем так, до завтра.
Вот он, ТермоЗвукоИзолом, шумоизоляция. Стяжка независимо от перекрытия, даже если дергается. Что нигде не касается.
на этом все. Шумоизолирующую стяжку можно считать закончено. Здесь вот только вот так надо будет порезать болгаркой, чтобы было строго по линии. То есть здесь будет своя стяжка, здесь своя, и друг друга они касаться не будут. И вот тут расстелили термозвукоизолом, сколько хватило. Докупать, короче, надо, чтобы закончить. Полтора сантиметра толщиной. Еще вот козлика. Козлика или те скамеечки. Все, всем пока. Стяжка закончена.